Журналиста от подонка отличает стук в СБУ. Mickelwan. November. 06-2019 18:06. Снятое в рубежном интервью произвело на меня огромное впечатление. Редко можно встретить столь убедительного и адекватного человека среди интервьюируемых. Но с первых же строк своей подводки к материалу редчайший монолог жителя рубежного «У нас с тобой разная Украина» я предположил, что украинский журналист настрочит заяву в СБУ. Предположил, потому что таким образом эти шакалы-пера прикрывают собственные задницы. Насмотрелся я о них в 14-м. Абсолютно безыдейные скоты, вовсе не убежденные бандеровцы. Да им и на Украину плевать, лишь бы бабла капало и в армию не загребли. Корочкой прикрывают свое убожество, а прическами гниль между ушами. Не прошло и получаса, как страна опубликовала как суть интервью, так и видеоролик и последовавший за этим откровение журналиста, фамилию которого даже называть не хочу, картинка выше из его ФБ /. Всю эту грязь и подлость все желающие могут прочесть в материале. Сделаем сепаратиста известным. После всего, что было со мной на Украине в 14-м и на Донбассе в 15-м, меня редко трясет от бешенства, но я попробую максимально политкорректно и исключительно касаемо этики журналиста. Я понимаю, после Бабеты дно пробито, но все же попробую. Редко общаюсь с коллегами по такому поводу, но на этот раз попробую достучаться. Вы перепутали профессию журналиста и стукача. И не надо о патриотизме, с этим вам надо на трибуну. Ваша беда в том, что нельзя быть и журналистом, и доносчиком, хотя бы и прикрываясь красивыми словами. И когда через несколько лет в очередной раз сменится власть, вдруг окажется, что к вам у многих на Украине есть претензии именно как к стукачу СБУ, подонку, а не как журналисту. Поймите, вот этот конкретный мужик, как и многие из тех, кого вы подставили, обозвали дебилами, etc. имеют к вам претензии не как к журналисту, а как к продавшемуся за 30 сребреников подонку. И тут уж корочкой журналиста не прикрыться. Это все, что мне не хотелось писать нелюди, который сначала взял интервью у человека, а потом сдал его в СБУ. Даже подсадные менее противны, чем этот молодой слизняк с прической дегенерата и такими же нелепыми оправданиями в ФБ. В материале по ссылке выше они есть. Самое смешное, что это доносчик-провокатор туп как пробка. Да даже если пройдут годы, пострадавшие от его подонства не забудут и не простят. Даже я пишу все это исключительно для того, чтобы выделить именно этого шакала среди множества других, занесенных в Народный трибунал. Многие уже забыли, а еще больше людей не знают о его существовании. До 2015 года он существовал в открытом доступе, потом перешел в негласный режим работы и вышел из-под контроля всех политических организаций. Его ведут все те же люди, собирающие проверенную и достоверную информацию не от стукачей, а от таких вот пишущих о себе и самостоятельно признающихся. Нет, вам и вам подобным никто никогда не будет угрожать, Боже упаси. Но не рассчитывайте, что о вас забудут. Что самое забавное, они все похожи. И когда сменится власть, а она неизбежно сменится так же, как сменили Януковича, а потом и Порошенко, наступит момент истины, и я снова услышу опостылевшую мне в Харькове и на Донбассе фразу, которую повторяли все пленные: «Я не думал, что так будет». Будет, еще и не так будет. Хунта, проституция, СМИ. Leave a comment. Read comments. 10.